Белая редька. Польза и защита от кашля и мокроты. Если вы кашляете без остановки, но не знаете, простуда или жар, то этот отвар белой редьки вам обязательно нужно знать. Во-первых, если горло сухое и першит сухой кашель, мало мокроты или вообще без мокроты, то при таком сухом кашле возьмите кусочек белой редьки, добавьте ложку меда. Мед увлажнит и успокоит. Это комбинация для сухого кашля без мокроты. Во-вторых, если кашель с белой мокротой, заложен нос, есть насморк, это простудный кашель, отварите редьку с имбирем. Прогонит простуду, уймет кашель. Подходит при простуде с кашлем и мокротой. В-третьих, если при кашле выходит желтая мокрота, это жар в легких или простуда с температурой. Отварите редьку с луковицей, очистит, увлажнит, успокоит, вы это усвоили.